Привет, друзья! Сегодня я получил посылочку из Китая. Не удержался, уже вскрыл ее без вас, посмотрел. Посылочки вот такой вот мультиметр Mastech 5 в 1. Модель MS8229. В интернете вы можете найти множество обзоров этой модели. Я вам расскажу, чем привлекла она меня. Давайте вот так поставим. Помимо всех функций мультиметра, эта модель еще у нас измеряет уровень звукового поля, влажность, температуру и степень освещенности. Ну и самая главная фишка этого мультиметра – это так называемая защита от дурака. Так, смотрите, ребят, мы включаем мультиметр. Есть, кстати, вот такая вот подсветочка прикольная. Включили мультиметр, и он нам подсвечивает гнезда, которыми надо вставить щупы. Вставил я щупы, включаю мультиметр, это произвольное положение, и видим, что одно гнездо у нас подсвечивается. Это сигнализирует о том, что щуп вставлен не до конца. Ты его так подальше вставил, все, диод погас, можем работать. Если мы переключаем другой режим, и мультиметр нас предупреждает о том, что надо переставить щуп. Тон меняется в зависимости от того, сколько щупов у нас подключено неправильно. Тут вынимаем щупы, видите, он замолчал. Для измерения температуры в комплекте идет термопара. Тут я уже подтестил, поюзал, все работает, все классно. Мультиметр мне очень понравился, я полностью доволен, всем рекомендую. Заказал сразу еще комплект себе дополнительных щупов к этому мультиметру. Классные, острые, очень острые, можно даже SMD компоненты, не доставая из упаковки, протыкать и проверять номинал. Очень классно, тоже всем рекомендую. Мультиметр пришел вот в такой вот коробке, все целое, все ровненькое. Вот здесь вот сзади на китайском языке написано все номиналы, которые мультиметр меряет. Как я уже в начале видео сказал, в интернете есть много обзоров данной модели. Такой вот краткий обзор. Мультиметр классный, очень понравился, всем рекомендую. Будем его использовать в дальнейшем в наших видео. Если видео было полезно и интересным, ставим лайки, подписываемся на канал, чтобы не пропустить новые интересные видео. До новых встреч, пока-пока!